Христианские притчи. Наследие святых отцов. Дуб и ветер. Возмутился молодой дуб. Что это ты, ветер, покоя мне не даешь? Все дуешь и дуешь, траву только гладишь, прихорашиваешь, а мне вон уже сколько веток обломал. Глупый, это же для твоей пользы, прокряхтел старый дуб. Для моей, возмутился молодой дуб, думая, что старик уже выжил из ума. А тот, как ни в чем не бывало, пояснил: эх, молодость, молодость. Ветер тебя раскачивает, и твои корни все крепче уходят в землю. Скоро он и меня, чтобы тебе больше солнца было, повалит. И тогда поблагодарил молодой дуб ветер и пожалел, что не может отодвинуться в сторону, чтобы не нужно было валить этот старый и мудрый дуб.